Та вас ви дивитесь програму про профі сьогодні? Головним героєм цього випуску стане Андрій Труфаненко, переможець всеукраїнського конкурсу Кращий водій України. Андрій Труфаненко вперше сів за кермо у 15 років, а сьогодні він віртуозно керує автомобілем і нещодавно здобув перемогу у всеукраїнському конкурсі Кращий водій України. А перемогти у змаганні йому допомогли не лише власні здібності, а й українські дороги, які як зізнається, Труфаненко по-справжньому загартовують водіїв. Ну, скажем так, більш цікава їзда, тому що коли людина їде на джипі 40 км в час і думає, не занесло би мене. а тут едешь те же 60 по гололеду и знаешь, что тебя занесет только тогда, когда ты захочешь, тогда вот в этом получается самое удовольствие. То есть чувствуется, что вот уровень подготовки ну, выходит на уровень, перекрывается возможности машины. Вот это уже интересно. Да меня на соревнованиях в Киеве спрашивали, говорят, а где вы же так тренировались? Я говорю, вот каждый раз, когда выезжаю на дорогу, так сразу начинаю тренироваться. Ага. То есть э, те знания, знания, допустим, как идет колея машины, знания того, какую яму можно объехать, возле какой затормозить и какую перепрыгнуть в разумных пределах. Это очень здорово помогает, потому что остается и подвеска целее, и меньше суеты на дороге, потому что я вот еду за машиной, я не знаю, у него спереди есть яма или нет. И когда он, допустим, эту яму пропускает между колес, а у меня не получается и сбоку машины, я начинаю суетиться. Если я суетюсь неправильно, я создаю помехи другим участникам дорожного движения. Чего делать на дороге желательно не рекомендуется. Поэтому Питаєшся їхати так, що знаєш, що якщо буде дві ями між ними 10 сантиметрів полоска, і ти знаєш, що твоє праве калісо пройде этой по полосці і не упаде в яму, значить суїти менше і спокійні другим учасникам дорожнього руху. Бути не просто водієм, а вправно керувати транспортним засобом і не заважати іншим. Про трюки, секрети і досягнення, дивіться далі у програмі. Ведь чего залежить вправність та безпека? Від природных талантов чи від правильных вчителів? Как человека готовили к тому, чтобы он сдал на права? Если, допустим, у инструктора была цель просто провести какую-то кусочек обязательной программы, ради которого человек может сдать ГАИ на права, это одно. А если э, инструктор вкладывает душу и понимает, что человек должен от него выйти подготовленным к тому, чтобы самые элементарные ситуации по городу, это абсолютно другое. Поэтому я знаю инструктора, которые, допустим, пытаются душу вложить в своих учеников, и ученики им благодарны. Ну, а если такие, которые просто чтобы для галочки, то тех уже учеников приходится доучивать. Скажем так, у меня есть много к этому подтверждения, что люди остаются благодарны после того, как они начинают ощущать и габариты машины, и, скажем так, умение маневрировать в городе, и парковаться в городе. Домен, что свеченных водиев та жінок за кермом Андрей Турфаненко с верхнюю не ставиться. У него своя философия. Я пытаюсь объехать этот вариант, потому что я скажу так, что знак У понятно. То есть человек сидит за рулем меньше двух лет. Знак туфельки вроде бы как за рулем женщина, но женщина-женщина не разница. Есть, что будет знак туфелька и знак У, а там будет сидеть здоровенный мужик и ехать за скоростью 100 км в час по городу. Поэтому тут это достаточно относительное явление. Хотя, допустим, Многие женщины, я знаю, пытаются не вешать знак У, вернее знак туфельки, потому что они знают, что они полнополноценные участники работы, движения на дороге и не, не рассчитывают никакие поблажки со стороны других водителей. Но если есть знак У, туфелька и еще какой-то дополнительный, может еще знак инвалида быть, то я эти машины пытаюсь просто объезжать стороной. Скажем, сколько себя помню я всегда сидел за рулем при этом у меня у отца была машина сколько себя помню сколько у отца была машина единственное что получалась ситуация что я пытался не только добиться того чтобы меня отец посадил за руль но кроме этого еще и ремонтировать машину и пытаться помыть ее то есть к машине было отношение как к живому существу я и сейчас придерживаюсь мнения что у каждой машины есть своя душа которая подстраивается под характер хозяина надо только не забывать об этом, и тогда все будет нормально. Первый раз за руль сел, закончил пятый класс. У отца был служебный УАЗИК. Вот я за него первый раз сел и поехал. После этого, ну, два раза в месяц, это по минимуму по 20-30 километров, я наезжал железно. В восьмом классе отец ехал с моря. Мы ехали двумя машинами со знакомыми. И у водителя второй машины в колени начался собираться жидкость, мениск. И он просто не смог давить на педаль газа. Он говорит, у тебя же Андрей ездит. И получилась такая ситуация, значит, меня сад, отец оставляет в нашей машине в Жигуле, а сам идет за ту машину садиться. Но я думал, тот мужик придет ко мне, но он не пришел. И при этом, вот закончив восьмой класс, я уже километров, наверное, сто, самостоятельно за городом с мамой в твоем машине ехали непосредственно по трассе. Швидкость, та вміння відчувати автивку. Такие складови успеху на колесах. Ответственность была, потому что я понимал, что я... Еду в машине, и, скажем так, у меня есть какой-то уровень подготовки, но тут же меня добивали сомнения в том, что мне, грубо говоря, всего лишь каких-то 15 лет, а я уже сижу за рулем и отвечаю вот за это все. Потому что я с самого раннего детства знал, что ну, ответственность за рулем складывается не только от того, как ты едешь, а от того, что от этого будет другим участникам дорожного движения и те, которые находятся рядом возле дороги. И даже сейчас я еду, я понимаю, что водитель, правильно в правилах написано, это он управляет средством повышенной опасности, и поэтому получается, что, ну, скажем, он должен нести ответственность не только за, за себя, своими действиями, но и ответственность за окружающих, которые находятся рядышком. Несмотря на то, правильно они это делают или нет. Ну, а потом уже вот на, на, наезжал, наезжал, уже в училище военном учился, то у меня инструктор, когда захотел поспать, или что он меня садил за руль. Вместо инструктора а сам уходил отдыхать, а я уже с другими курсантами наезжали там какую-то обязательную программу. Ну а пришел, допустим, уже более так вот, ну, я не скажу, что это профессиональные занятия. Скажем так, конкурс одежды мастерства проводился среди любителей. І, хоча за плечима у Андрія Труфаненка не одна особиста перемога, все ж його професійні вміння і сьогодні є винятковими. Але на перше автозмагання він потрапив з легкої руки власної дружини. Получилась така ситуація, що жена узнала, що по радіо услышала, що проводиться соревновання по фігурного Він Говорить, Андрій, ти цим болеєш, піди узнай. Ну я прийшов. Переговорил тогда был Валерий Владимирович Попов организатором соревнований, переговорил с ним. Ну, вроде там они должны были собирать быть платными эти соревнования. Но я говорю, ну, у меня нет денег, чтобы заплатить за них, Ну, дайте мне хоть один или два раза проехать, чтобы я узнал, насколько я езжу хуже, чем те, которые у вас люди тренируются. Ну, проехал два раза, все-таки уговорил я его, проехал два раза и оказалось, что уже нашелся спонсор, который готов был проплатить мое участие в соревнованиях по результатам езды. На следующий день начали ездить на время. Я показал, скажем так, достаточно хороший результат и уже начал принимать участие в соревнованиях. После этого ребята сказали, что у меня, в принципе, неплохо получается обучать этим же элементам других участников соревнований. И вот так я пришел к тому, что я стал, скажем так, каким-то образом помогать организаторам в обучении участников соревнований. А потом есть такой Сергей Зайцев, директор фирмы, он являлся неоднократно главным судьей соревнований который мне позвонил, говорит, Андрей, вот проводится такая конкурс «Кращий воде и Не хотел бы ли ты в нем принять участие? И дает мне адрес сайта. Ну, я зарегистрировался, получается, прошел по конкурсу, поехал на эти соревнования. Но перед этим у меня была неприятность небольшая, у меня отказали тормоза я немножко ударил машину. И вот я приезжаю на расстроенных чувствах, буквально вечером я ударил, а утром мне надо было ехать. То есть нет, нет, нет. Я оставил машину дома, а поехал маршруткой уже, потому что планировалось ехать на машине. Поехал маршруткой. Потом, конечно, потом я сделал, я перебрал все. И сейчас, скажем так, это было хорошим уроком к тому, что за машиной надо следить не только тогда, когда она ломается, но и периодически тоже. Я еду в Киев, и меня ставят в первое выступление. Ну, я посмотрел на ориентировочное время, что я очень хорошо укладываюсь, в принципе, в те моменты, которые можно было пройти. Я этот вот. И значит, я приезжаю. И на первом упражнении хотел сделать очень красиво, очень красиво не получилось. Поэтому первое упражнение я занял только третье место, и второе и третье упражнение я занял два первых места. Ну, а человек, который шел прямо там за мной, занял два вторых места, потому что я два первых взял. И одно первое. И получилось один балл разница я не прохожу. Конечно, я видел, допустим, что уровень моей подготовки позволяет скажем занять более высокое место, но ну, не получилось. Андрей Труфаненко часто с спив организатором и головным инструктором, членом всех же тумерских автомобильных змаганий Я а в, по конкурсу разрешалось принимать участие в других соревнованиях, Вернее, в других городах. Я подаю заявку на Львов, на Львов я не прохожу. Я подаю заявку на Одессу, прохожу в Одессу на участие в соревнованиях. Но как теперь уехать в июле месяце на Одессу вот это вопрос второй. Значит, прихожу на вокзал, чуть ли не на колени падаю к, э, к кассиру, говорю, пожалуйста, вот может быть что-то будет, вот мне вот надо срочно уехать. Она говорит, пожалуйста, есть 8 билетов. Я свободно беру билет. То есть это было уже как знак. Доезжаю до Одессы, красиво там выступаю, но сказали, организаторы сказали, что я их немножко удивил, потому что я такую машину поставил на полторы секунды на три колеса на повороте. Что ну, то есть заднее левое колесо висело в воздухе, когда я выполнял одну из фигур. Обязательно фигуры упражнения. Они сказали, что это был самый яркий заезд за четыре города, где они были уже. Ну, то есть, было два первых первых результата. И потом уже мне так посоветовали, говорить, ты знаешь, ты все равно проходишь. И говорит, самое главное, не ошибись на третьем этапе. Ну, я проехал чуть медленнее. То есть, человек, который занял первое место в третьем этапе, прошел аж на 0,56 секунды быстрее меня. Я занял. Ну, у меня было два первых, одно, второе место. Я... Гарантированно вышел в финал. Стійки на трьох колесах недостатньо у фіналі. Власне, цей конкурс став особливим тим, що усі учасники змагалися на двох автомобілях одночасно, а дехто з учасників проходив спеціальну підготовку та навчання. Етапи конкурсу ускладнили максимально: звозили ширину колій, а торкання автомобільного дзеркала до бар'єру карали зняттям зі змагань. Проте деякі конкурси захоплюють подих навіть у неводіїв. Торкнутися заднім та переднім бампером фішки, але не збити її. Це віртуозність та вищий пілотаж водночас. Ну и потом в Киеве, чем мне в Киеве очень понравилось, если мы на предварительных этапах ездили, у нас было так, одиночный заезд, то есть можно было и время подтасовать, и еще что-то, то в Киеве было сразу одновременно две трассы, две машины, проигрывал тот, кто приезжал вторым или сбивал фишку. То есть там было все прозрачно, даже если человек, человека очень хорошо готовили, у него все равно были шансы проиграть, потому что кто-то мог ехать лучше его или собраннее был его. То есть здесь сказывается два два вопроса: как профессионализм, так и собранность при проведении соревнований. Поэтому. Ну... Дружина кращого водителя Украины поддерживает автомобильный хобби своего человека когда я приходил и всегда говорил, вот, это твоя соперница, потому что я ей уделяю определенное количество времени, и все, вот, и мне он говорит, нет, она моя напарница. Я говорю, почему? потому что если она у тебя не подводит тебя и хорошо быстро ремонтируется, значит, ты приходишь довольный, ты приходишь счастливый, ты весь этот позитив уделяешь семье. А когда, говорит, у тебя что-то не получается, значит, ты приходишь, и у тебя начинается... Ты злой, ты думаешь, что... ты уже не думаешь о семье, ты думаешь, где запчасть какую-то взять или как ее правильно сделать, чтобы она у тебя была в рабочем нормальном состоянии. Потому что для нас машина, скажем так, это и средство заработка определенное, и в то же время это член семьи. То есть вот еще одна появилась. То есть, у меня есть старенькая машинка, у меня есть новенькая машинка. Это у нас два члена семьи. Абсолютно разные по характеру, по своему поведению, но к ним абсолютно одинаковые отношения. Заслужений журналіст України Тетяна Лещенко понад три роки кермує автомобілем. Про Андрія Труфаненка розповідає як про чудового інструктора, адже саме своїми порадами він допоміг їй перемогти у автозмаганні серед жіноцтва. Три з половиною роки у мене загальний стаж керування автомобілем. І років два такого вже свідомого, спокійного, умиротвореного керування і водіння, авто я називаю умиротвореним водінням. Це коли ти вже почуваєшся нормально на дорозі, не страхаєшся заторів, не страхаєшся годин пік, так званих, і коли вже просто їдеш і просто отримуєш задоволення від того, що ти робиш, і машина вже стає не якимось таким спортивним інструментом, а машина вже просто стає тобі помічником, подругою і спрощує життя. Я вважаю, що це дуже добре, що свого часу доля мене звела із цим інструктором, чи з цим професіоналом своєї справи. Я просто прийшла на автозмагання, подивитися, що я можу, чи я зможу. А якщо не зможу, то просто подивитися, як інші роблять. І інструктор Андрій просто мені дав такий майстер-клас і показав, як треба проходити перешкоди. Він це зробив. У машині провів на сусідньому сидінні 5 хвилин. За 5 хвилин він мені таку дав навчальний такий урок, таку навчальну обернув. Базу, яку в автошколах не дають напевно за кілька місяців, тому що він розказав, як треба орієнтуватися по зеркалах, що треба робити, як треба поводитися, аби перешкоди проходити правильно і чистенько, так би мовити. Я взяла участь у змаганнях. Після того я зрозуміла багато що Я зрозуміла, як треба паркуватися по зеркалах. Я багато чого зрозуміла. На наступних же автозмаганнях я Андрію цей сказала, що саме після його майстер-класу я багато чого стала розуміти краще в автосправі. От. А потім на наступних змаганнях знову це вже як наркотик, знову таки пішла на автозмагання, вже Уже на тих е, других змаганнях з-поміж е, жінок зайняла перше місце. І знову ж таки, я завдячую ту, тією перемогою саме Андрію Трофаненко. Тому що він і на других завданнях він всіх надихає, він надихає, підказує навіть в процесі е, навчання він дає такі цінні поради, яких ти сам своїм розумом ніколи не дійдеш. І що найбільше вражає, що ця людина така професійна, вона не має якоїсь там над такої надмі. и і вона охоче, і щиро, і щедро ділиться своїм досвідом і своїми порадами. Ставши кращим водием Украины и отрывавший у подарунок автомобиль, Андрей Труфаненко каже, теперь у него побольшило відповідальності. Ну я вам скажу так, что очень многие не верили, в том числе и я как-то так немножко сомневался в этом всем. Но когда я говорю, я поверю только тогда, когда у меня в руках будут ключи от машины и все документы на то, что являюсь собственником этого автомобиля. Ну, я подсознательно понимал, что обмануть в этом плане не могут, но наша действительность нас приучила к тому, что все-таки какие-то сомнения были. Ну, а знакомые друзья, даже вот в воскресенье мне одноклассник звонит, он по пятому каналу увидел уже повтор этих соревнований, говорит, Андрей, да как, что, да ты молодец, все. То есть радость была у всех, ну, просто громадная, скажем так, я еще под этим всем хожу, впечатлениями этими всеми. То есть как-то хотелось выиграть автомобиль, хотя, хотелось принять участие, чтобы посмотреть, насколько ты лучше или хуже тех, кто принимал участие из других городов. Но вот эта победа, скажем так, она, конечно, не изменила мою жизнь, но, скажем, стала каким-то таким ярким штрихом этой жизни. То есть этим могу гордиться и я, этим могут гордиться мои дети, хотя, допустим, на детей я сразу говорю, на вас распространяется дополнительная ответственность в том, что вы вроде как-то уже знаете, что ваш отец является, я не говорю, что лучшим водителем Украины, одним из лучших, просто некоторым не улыбнулась удача. А достаточно много было людей, которые великолепно ездили и очень хорошо чувствовали машину. И те, которые были на соревнованиях, и те, которые не попали по каким-то причинам в соревнования, все равно ездят люди очень хорошо, и грамотно, и правильно, и красиво. Поэтому это и ответственность, это и радость, это и материальный достаток. Сейчас мы проходим восьмерку. Мы находимся на автодроме Житомирского досадка ТСО. Но ну, на восьмерке основной вопрос, который она в принципе имеет хорошее практическое значение, потому что когда мы заходим на эту фигуру, мы должны помнить, что у нас колеса задние идут по меньшему радиусу. Поэтому ощущение габарита машины должно быть такое, что... Мы думаем не только о том, как бы у нас перед прошел, но также, чтобы задние колеса не зашли на бордюр. То есть здесь очень важно знать габариты машины. И если, допустим, край машины заходит вроде за край дороги, это нам отсюда окажется по проекции. Это абсолютно не значит, что машина находится вне дороги. При этом, если мы будем держать ее по центру, мы можем ошибиться, и у нас задние колеса найдут на бордюр, что повредить частично и, скажем так, покрышки или диски автомобиля. Ну и создать неприятные ощущения по поводу того, как мы это все делаем. То есть здесь знание габаритов автомобиля помогает в наших узких двориках, особенно вечером, запарковать нормально машину или вырулить между теми машинами, которые поставлены на ночную парковку. Вот этот элемент проехали. То же самое мы можем эти же габариты машины ощутить в том случае, если мы находимся на так называемой змейке. Змейка, то есть это будет лежать несколько колес где мы можем проехать вокруг мимо них левым и правым ходом. Самое основное этот вот, знание здесь находится в том, что скорость здесь не важна. Здесь важно резкий поворот руля для того, чтобы машина шла полностью по той траектории, в которой мы ее послали. И опять же помним о том, чтобы у нас левое, вернее задние колеса не наезжали на те препятствия, которые у нас лежат на дороге. То есть выполнение этой фигуры, скажем так, требует тоже определенного отношения. Если человек пытается ее выполнить на большой скорости, он не успевает повернуть руль, поэтому у него машина либо наезжает на переднюю фишку перед, передом или касается ее, либо задними колесами находит полностью на те, э, этот вопрос. Но, знаете, на соревнованиях, останніх уже, финишных, так? На да, на последнем этапе, вас и про это писали в интернет, на интернет-сайтах, у вас была хорошая эффект на змеяка задним ходом. Вы можете сейчас, ну, на полу колеса, тут, в этой ситуации, сделать змейку задним ходом? И что для этого требуется? Чем значит, она отличается? змейка задним ходом отличается в том плане, что у нас э, задний ход можно иметь немножко большую скорость, но при этом очень внимательно надо смотреть за, по зеркалам, за теми фигурами, которые находятся. Сейчас, ну, сейчас я сделаю змейку задним ходом. Правда, мне немножко. А вот знаете, оно что? Ну, ну, вот он заезжает, все. Вот сейчас мы начинаем змейку задним ходом. При этом для змейки задним ходом необходимо точно знать, чтобы были зеркала, были построены под водителя и чтобы он видел то препятствие, которое находится на ним. На, за ним. Поэтому, когда мы едем и выворачиваем руль, мы обязательно смотрим на препятствие. Машина здесь слушается руля гораздо лучше, потому что у нас получается вперед едут задние колеса, а назад едут передние колеса. Поэтому выворачивание... То есть тут всего лишь навсего надо буквально немножко практического обучения. И любой человек сможет великолепно проезжать задним ходом в любом месте. Я, допустим, получал удовольствие от вождения задним ходом по зеркалам, потому что это действительно интересно, это красиво. И, скажем так, когда на соревнованиях последним упражнением было «змейка вперед» и «змейка назад», я понял, что у меня есть большой шанс там выиграть, потому что... ну, может, это, это мой конек, движение задним ходом по зеркалам. поэтому, Когда я туда приехал, и у нас была разница в полсекунды, то есть я включил заднюю передачу, он подъезжал, Я вже понимал, що якщо я не сделаю ошибки, значит победа буде. За мій. І так воно і вийшло. Поки рідні і друзі пишаються його досягненнями, Труфаненко плекає іще одну мрію спробувати себе у професійному автоспорті. Ну, ви знаєте, хотілося б, щоб допустимо хтось мене заметив, дали -то, далі спробувати, то, чого я не знаю в плані автомобільного спорту. Ну, поки, поки вроді є якісь определені пропозиції, но... але когда они будут реализованы, тогда это будет. Конечно, хотел бы попробовать и на раллином автомобиле поездить, и на внедорожнике, допустим, такой, как баги, поездить. Потому что, в принципе, чем отличается, допустим, спортсмен-профессионал от меня? То есть я некоторые вещи, которые я знаю, я пробовал на дороге с интенсивным движением. У меня была ответственность за тех людей, которые могут выбегать и бежать на дорогу, а тех водителей, которые, не глядя в зеркало заднего вида, могут перестроиться. Это носит определенную ответственность. Когда выступают профессионалы, там все проще. Профессионал сидит за рулем, он все знает, все умеет. Но вот попробовать, насколько я профессионален, допустим, в том виде спорта, конечно, хотелось бы. Но на все воля Божия. програма про профі, і пам'ятайте, наступного разу головним героєм нашої програми може стати кожен із вас. Головне бути професіоналом. Зустрінемося тиждень у цей же час на цьому ж каналі.